Здравствуйте, друзья. Функция newEmptyLevel позволяет создать пустую карту уровня игры, то есть в будущем для заполнения вручную. По сути, это системная команда, которая используется на самой карте уровня игры, когда мы здесь что-либо создаем. Но, тем не менее, вдруг вам захочется создать какой-то свой генератор, чтобы зачистить этот файл, ну, какой-то свой уже виртуальный файл, и там что-то создать вручную. Тем не менее, такая команда есть. Вызвать ее можно из редактора кода. То есть мы пишем levels и вот new empty level. То есть здесь, видите, мы создаем переменную, в которую мы читаем карту уровня игры. Да? Мы читаем карту уровня игры и помещаем все сюда. Так вот, мы бы могли сделать так. var level равно, вот так, равно новый level. То есть тем самым мы создали бы вообще пустую карту уровня игры. Пустой файл JSON, можно так сказать. Ну, не JSON, а уже прочитанный файл. И в будущем его могли бы заполнять. Визуально показать я это не смогу, потому что мы ничего не увидим. Тем не менее, такая команда есть. Ну что, друзья, на этом я завершаю этот видеоурок. С вами был Александр Птичкин, основатель образовательного портала multiroki.ru и разработчик игрового движка PointJS. До встречи в новых видеоуроках. Пока!